содержит чайное дерево, мяту, эвкалипт, равенсару, лимон, кардамон. Дышать с ладошек потрясающе, восстанавливает обоняние, убирает заложенность носа. Если легкие не восстановились, восстанавливает, на 15% усиливает заходы кислорода в клетки. И благодаря вот этому свойству помогает от храпа. Кто очень сильно храпул ночью, помогает. Масло бриз. И что мы еще? Дайджест Зен. Дайджест Зен – пищеварительная смесь в составе фенхель, анис, мята, имбирь, кориандр. Прекрасно помогает переваривать пищу, облегчает желудочный дискомфорт, поддерживает естественные процессы ЖКТ. Работает как жидкий фистал, только без побочных эффектов, и за 2 минуты убирает тяжесть, несварение или наоборот, запоры, там, вздутие,